уже закашляла, зачихала. Ой, подожди, вот тебе, вот. Вот видите, что? 7-й памп противовирусный. А еще Молли любит очень у нас марага. Конечно же, мы ей всю капсулу не даем. То есть кусочек себе выдавливаю. Молли. Ой. Ну, сильно любит марага. Противовоспалительная и противоаллергическая, чтобы не болеть. Ну вот. Сами знаете, не все животные любят. Здесь удовольствие.